Хотите научиться правильно выражать свои мысли, вкладывать определенный смысл, и чтобы люди вас поняли, мониторить то, что вы говорите, условно говоря, научиться вообще понять, какую речь вы выстраиваете и что вы хотите донести людям вербально, условно говоря, конкретно смысловую нагрузку, и невербально, какой эмоциональный посыл вы хотите туда вставить, или что вы вообще говорите в момент беседы с каким-либо человеком или вообще на встречах и тому подобное, а потом понять, как это вот вообще вот этим управлять. Сначала это все начинается от самоанализа, а потом управлять, то переходите по ссылке в шапке профиля. Я там закрепил очень интересную ссылочку. Я думаю, вам будет очень интересно узнать про коммуникацию, а именно научиться, условно говоря, главному навыку в современном мире правильно выражать свои мысли так, чтобы люди вас поняли правильно, так, как хотите именно вы, чтобы вас поняли. Опять-таки, если интересно, напишите в комментарии и поставьте лайк обязательно, подпишитесь. У меня много про такой контент.